Отже, до нас сьогодні завітала Анна Шаловінська, організатор дуже незвичайного кіно: кіно під акацією» або кіно під відкритим небом. Вітаємо так, вас вітає на нашій вас. студії. Розповідайте, будь ласка, про свій проект, про е, цю дуже цікаву таку програму. От я дивлюся, які що? у вас будуть ці фільми. І Можливо хочу, вот як режисер, зауважити, що е, дуже цікава програма, дуже незвичайна сьогодні, і я бачу, що дуже серйозні, серйоз, серйозний гарний репертуар. Но. Я могу говорить на русском, потому что мы в городе Николаеве, да. Я на самом деле э, родилась в этом чудесном городе, который еще называют городом Макации. Э, потому что э, и 15 лет назад я уехала в город Киев, научилась многому и вернулась сюда. Э, я купила квартиру очень недалеко от самого дома офицеров, смотрела очень долго во время ремонта на эту пустующую площадку. И с друзьями, одногруппниками, одноклассниками. Мы решили ее как-то, чтобы она жила. Потому что Дом офицеров – это такое место, которое знают все жители. Некоторые ходили туда на танцы. Там, если помните, по всем дворам. Да, Исторически. Там... Исторически. Исторически. И раньше вот везде показывали это потрясающее черно-белое кино. Ассоциативный ряд у всех. А кроме этого, в начале июня зацвела акация. Там были такие ароматы, что я очень часто работаю дома. И я просто не могла работать. Вот, и мы показываем с уже третий будет показ. Сегодня, в 8 вечера, будет потрясающий показ кинофильма «Касабланка» с Ингрид Бергман. Это очень сильно. Это классика. Более классики сложно придумать. Это и романтика, это и гражданская позиция. Это очень замечательно. На самом деле приходите. Это бесплатно. Абсолютно, чтобы жители города поверили, что есть вещи, которые делают просто бесплатно, с энтузиазмом, от чистого сердца. Вот. И слава Богу, вот что вот есть мы... еще такие люди в нашем да, городе, а вот которые могут сделать что-то бесплатно, очень причем много. действительно связанное с настоящим искусством. Это, это классика. Ну. Это классика, да, это великая искусство. Анна, а какие еще вы фильмы планируете показывать? И сколько показов вы еще запланировали? На самом деле, каждый раз перед показами мы все дружно идем в управление культуры, которая всеми силами пытается нас поддержать, но им тоже, им очень страшно давать нам разрешение, потому что ДОФ в аварийном состоянии находится. А мы пытаемся вот сейчас, будет в субботу, субботник официальный, где жители города соберутся и будут очищать площадку старой коробки такой кинотеатра и мы перенесем показы, скорее всего, туда. Но пока нам дали вот разрешение на этот показ, еще в следующей неделе это будет мост Ватерлоу с Вивьенли, тоже на 8 вечера. А, бесплатный лимонад, еще печеньки. Если, если, а, если идет дождь, мы угощаем конфетами. Mm -hmm. Потому что на, во вторник перенесли прошлый показ четверга, потому что было уже совсем штормовое предупреждение. Перенесли на вторник, люди пришли, сидели под зонтами. У нас Техника немножечко подводила. Мы говорим, давайте мы еще перенесем. Говорит, нет, нет, нет. Я говорю, так Я говорю, быстро побежали все за конфетами, угощали конфетами. Там скинулись просто все. Анечка, я предлагаю посмотреть видеоряд. У нас есть фотографии, которые сделаны с ваших показов. Это вот телезрители... так же волонтеры, фотографы, профессиональные журналисты, чтобы города телезрители все-таки увидели, как это происходит. Вже, як бачимо, така цікава атмосфера. Антично, так. і давайте саме про неї поговоримо. От, давайте так: кіно справжнє під відкритим небом. Кіно незвичайне. Да, да, підакціє, звичайно, да. кіно незвичайне сьогодні, будемо вже казати, кіно класичне. Про цю ідею, як вона народилася? Чому саме так? Ну, Зараз вот так много кінематографів і такий більший вибор, і комедій, і бойовиків, і всього чого угодно. А черно-белое кино мы очень редко включаем. Она сама, кстати, даже великие все ученые уже доказали, что вот этот вот цветной ряд, во-первых, раздражающе действует. И плюс, конечно же, мы очень хотим, чтобы люди почувствовали место, где они могут просто расслабиться и отдохнуть, где с них не будут брать деньги, где они могут увидеть доброе, хорошее кино с хэппи-эндом, с настоящим, чем-то чистым, э, старинным. Потому что, ну вот не будем, да, вот врать, но на самом деле сейчас очень много фальши и очень мало чего-то настоящего. Плюс положение, конечно же, в нашей стране, оно, ну, постоянно мы находимся в каком-то небольшом, но напряжении. Даже в Николаеве это не чувствуется, я вам скажу, конечно же, так, как, не знаю, на Востоке или на Севере даже страны. Э, но все равно это присутствует. И, наверное, вот наша, не знаю, миссия, чтобы немного расслабить людей, их порадовать, и м, чтобы они почувствовали комфорт и уют. Потому что там такая атмосфера. Там, ну вот я не знаю, я говорю, у меня аж мурашки похожи до сих пор. Анечка, как происходит выбор кино? Вы на своем Я очень эгоистично ставлю кино. Очень. Я страшно эгоистка в этом плане. И я знаю, что если мы начнем выбирать очень... Например, вот «Касабланка» загадала моя мама. Вот так. На самом деле, моя мама еще была пару друзей, когда вот мы вот это организация Альтерспорт, это ассоциация велосипедистов, это замечательные ребята, журналисты, с которыми я там когда-то училась в одних или других институтах, которые тоже вернулись из Киева из Америки, из Франции, из Англии. Ну, это такая волонтерская есть, акция получается. Да, это абсолютно волонтерская акция. Вот нас постоянно боятся, говорят, говорят, никакой политики, ни одну политическую партию, я постараюсь, чтобы никак не присутствовали. То есть, да, мы, мы, мы будем вот, вот так... Да, искусство, искусство вне политики. Да, это будет искусство вне политики. Это даже, ну это просто доброта, наверное, какая-то. Попробуем ее сделать вот так. И если нас хватит хотя бы до конца лета, я очень на это надеюсь, если, если жители города, Будут приходить и смотреть просто кино. Скажите, вы планируете показывать э, только зарубежную классику кино или же и отечественные сказать, киношедевры? Вот э, честно, этого периода? Я плани... вот мы планируем все-таки, дабы избежать малейших политических намеков. Э, это Франция, Италия, Англия, э, Old Hollywood Pictures какие-нибудь. Э, и вот, вот, вот буквально до 60-х-70-х годов. Угу. Вот Чтобы так. избежать. Да. А, на самом деле, я все-таки приверженец э, классики синематографа. Правда, не знаю, человек с бульвара Капуцинов вот очень сильно просит, потому что вот синема, очень а синема, много, да, да, вот очень много. Это классика просто. А мне там кажется, вот именно атмосфера кино. вот такая. Да. Еще Одесская киностудия нам обещала, может быть, нам э, перевезут вот этот проектор, но это будет вот открытие, это есть такое в планах, вот если мы сделаем эту коробочку, мы ее доведем до ума, мы сделаем, есть уже дизайн-проект, который детские дизайнеры нам бесплатно, тоже безвозмездно готовы приехать, помочь все сколотить. И будет вот этот вот проектор, будет, не знаю, фильмы Чаплина, скорее всего, однозначно будет какой-нибудь вечер просто без звука, чтобы мы не мешали плюс жителям дома. Я думаю, да, я вот думаю, жители дома должны быть рады, что они бесплатно могут посмотреть такие машины. Но на самом деле все-таки бабушек не хочется беспокоить, и в планах есть сделать бесплатную Wi-Fi площадку, если мы все-таки найдем из ваших провайдеров кого то есть тоже как бы предложение, но тоже так вот комси-комса и сделать в наушниках. То есть мы при этом вообще никому мешать не будем. Все приходят, мы будем выдавать наушники, подключаются к сети, такое делают в Одессе, в Киеве, когда в жилых районах, чтобы не мешать, чтобы не на самом деле просто контраст экрану. Нам управление культуры разрешало только с 8 часов, чтобы до 10. И чтобы не было вот этих вот, мы могли позже включать немножечко. Ну, конечно, чтобы было четко видно. у ну, да? детей, у меня ребенок, я знаю, что это такое, когда в 9 часов вечера, когда ты его укладываешь спать, кто-то будет шуметь. Даже классика. Не могу с вами Анечка, не согласиться. Как вы, как вы думаете, ваша акция по показу таких фильмов повлияет на, как, на, на ремонт этой площадки? Или? даст да, Или, да, да, ли это толчок да, какой-то? Это сказать, толчок. Знаете, я с одной стороны очень хочу, чтобы она дала толчок. С другой стороны, уже вот возникают некоторые нюансы. То есть, знаете, мы открыли ДОВ, и есть там намеки от некоторых представителей, что давайте сделаем там ресторан, давайте еще... Вот я этого настолько сильно боюсь, если честно. То есть какая-либо госструктура, просто ну раньше что такое да, это морское собрание да это дом офицеров это там где на самом деле вот фактическая власть в городе находилась перенесите туда управление культуры сделайте там детские какие-либо бесплатные Такие рекомендации какие, да. да то есть там на самом деле идей масса там можно сумасшедшие не знаю балы вот классические в классическом стиле сейчас это в тренде там на самом деле так много всего можно сделать Дай бог, что найдется инвестирование. Как бы, о том, что это из местного бюджета, это, наверное, сейчас можно даже не пытаться. Вот так вот, знаете, страна и город, который строил авианосцы, и они не смогут реставрировать хотя бы, вот, не знаю, за этот месяц кинотеатр или дом офицеров, с которого начиналось все в этом городе. Я в это не верю. Я, я верю, что люди способны еще на многое очень. Скажи, пожалуйста, вот э, как вы транслируете эти фильмы? Вот э, сохраняете ли вы атмосферу? То есть у вас аппаратура? Как аппаратура, как? У аппаратура у нас цифровая да. на самом деле абсолютно цифровой проектор, mm -hmm. причем он такой немного выше офисного. Mm -hmm. Вот так. То это есть да, видео, видео... да, такой аутентичный уже показ? Ну, к, к сожалению, да. Ну, вот проектор, это вот из Одесской киносудии. Если будет, но с ним будет очень сложно. Там можно только короткий метр пускать. У нас еще техническая база не настолько широкая. Угу. Анечка, а какое будущее вашего проекта? Вот как вы думаете? Как вы его видите? Как вы его видите? А, на самом деле, будущее, это все-таки, чтобы дом, дом офицеров открыл ворота жителям города. Чтобы он понемногу начал восстанавливаться. Вот сейчас получить разрешение еще, наверное, все-таки на пару показов, если нам вот, кронировать деревья, mm -hmm. очистить площадку, реставрировать старый кинотеатр, провести там Wi-Fi. Я думаю, чтобы, например, в парке педагогического института это абсолютно нормальная практика, я училась. И и в киевских университетах и за границей везде возле нормального университета должен быть free wi-fi for students это невозможно без этого я бы очень хотела чтобы это получилось потому что как раз кинотеатр возле парка Возможно, Анечка, мы очень вас э, благодарим, э, что вы к нам пришли в студию, Тоже? Э, рассказали о таком проекте. Ж... Анечка, вы, может быть, э, хотите что-то да, да, на нашим телезрителям, наш... да, и пригласить да. их еще Уважаемые жители города, пожалуйста, приходите к нам сегодня вечером на 8 часов. Мы вас абсолютно бесплатно угостим лимонадом. А, абсолютно бесплатный показ. <с> Просто для того, чтобы... Вы почувствовали, что в этом мире есть доброта, альтруизм, что есть старое доброе кино со своим стилем на черно-белом экране, с ароматом вот кустов жасмина, которые цветут. Приходите, пожалуйста, всегда будем рады. Каждый четверг в 8 вечера. Ну как в песенке получается, да, прилетит в волшебник в голубом вертолете и что И бесплатно, бесплатно покажем кино. кино. У нас свершу. на прошлых файлах было бесплатно покажем кино. Анечка, да. спасибо да. вам спасибо за вам визит. Большое, да.